На территории опережающего развития «Большой камень» ввели в эксплуатацию новый многоквартирный дом. Из 144 квартир около 100 резидент ТОР компания «Визит ДВ» уже продал. Скоро собственники начнут переезжать в приобретенное жилье. Благодаря тому, что компания «Визит ДВ» является резидентом ТОР, а ТОР имеет преференции. В связи с этим компания «Визит ДВ» проводит акции по скидкам на квартиры для учителей, врачей и работников завода «Звезда». Около 50 семей стали участниками социальных программ. Работники судостроительного комплекса «Звезда» приобрели квартиры по льготным кредитам. Значительные скидки получили учителя и врачи. Молодые семьи приобрели жилье по дальневосточной ипотеке под 2%. Сегодня ровно 3 месяца, как мы подали заявление на ипотеку, и теперь мы являемся обладателями квартиры. В планах компании строительство еще одного многоквартирного дома на территории опережающего развития «Большой камень». В рамках резидентов ТОРа было построено 2 дома многоквартирных 9-этажных, и 288 семей получили новые, красивые, комфортабельные квартиры. Компания «Визит ДВ» на сегодняшний день получает разрешение под строительству 5-этажного дома в данном микрорайоне. На 2021 год мы запланировали строительство 9-этажного дома и сквера.